собаки лают, часы кукуют, надежды тают. День сменяется ночью, и вдруг все иначе. И в двери стук. Входит двое, один румяный, светлый, ясный, другой туманный. Солнце лучик и отблеск лунный, нежный некто и мрак чугунный. Вносят сумки, а в них бутылки, лбы сверкают, шуршат затылки, предлагают вкусить продукта. Вот и легче тоска продута. Бес и ангел пришли, сели, вот и нет в душе метели. Вот и ясно, откуда мраки. Тот и этот, как две собаки, разной масти, но общей сути, бесподобны, как мы, как люди.